Всем привет, снова я. В этом видео хочу рассказать V211 дорестайлинговый, или как он называется, там я теперь не помню, но у которого еще есть SBC, потому что которые после рестайлинга пошли, у него уже не было SBC. В чем проблема была у меня? Когда я просто давил на тормоза, ничего не делал, не катился, не ехал, ничего, просто давил на тормоза, стоял вот с этой стороны скрёж. Такой, как скрип какой-то поржавчный, или бог его знает, вот такой вот. И он никуда не уходил. Я уже это все разобрал, все смазывал, что только не делал, все равно скрипит. Даже когда вот машину открываешь, и он, когда замечает, что ты машину открываешь, он начинает давить тормоза, ну, выдавливать цилиндрик, чтобы она вдруг что-нибудь куда-нибудь не покатилась. И вот он даже, когда машину открываешь, он скрипел, стоял у меня. Аж смешно так было, открываешь машину, он стоит, скрипит, как ненормальный. Ну, как я говорил, я все смазал уже, что только не делал, да. Я думал сначала, что вот эти вот здесь втулки, я их уже смазывал тоже. Короче, говорю, наверное, раза 3 разбирал, все мазал. Потом подумал, что, наверное, в цилиндрике, вот он старый. Вот я думаю, что в цилиндрике, наверное, то, что как я на нем лет 8 не менял тормозную жидкость, а тормозная жидкость, она тянет воду. И я так подумал, что там, наверное, уже образовалась ржавчина внутри. Надо будет, я его буду разбирать, смотреть, что там внутри. Ну, не знаю, буду разбирать или нет. И это, я думаю, что вот из-за этой ржавчины, наверное, там внутри, на этом цилиндрике, он начал у меня скрипеть. Потом я купил бэушный с пробегом 120 тысяч, да. Этот уже у него 380 тысяч пробег. С пробегом 120 тысяч я купил. Сейчас поменял я его, все поставил. И все, перестал скрипеть. Даже. Давишь на тормоза, вообще ноль. Машину открываешь, тоже все тихо, спокойно, ничего не скрипит. Это, ну, весь у него, вот этот вот год стоит, 2002 год. На вот этом, хотя тут Мерс был, по-моему, 2006 года, я точно не помню, да, у него стоит эта дата 2014 год. Это значит, вот этот вот суппорт, он 2014 года выпуска. Наверное, может, уже меняли или что, я бог его знает. Может, тоже такая же у него фигня была, как у меня скрипела, поэтому, может, и меняли его. Потом номер тут... Где он? Ну, номер, в принципе, на своих можете посмотреть. Вот он номер. Я его в интернете задал. Он мне его выкинул сразу. Тут в Германии, по-моему, я за бэушный отдал что-то около 50 евро. Новый, ну новый, не оригинальный, конечно, да, стоит где-то около так 70-100 евро, там, смотря какая марка, да. А вот именно что таких вот бошевских я там не видел почему-то. Были от АТЕ, по-моему, да. Но АТЕ, как я понял, стоят уже на этих, после рестайлинга, у которого уже нет СБС. Поэтому, ну я говорю, вот сейчас поменял вот эти вот, на немецком они называются цанга. Цанга это как, блядь, плоскогубцы или как сказать, я не знаю. Их сжимают, короче, вот так вот. Как я прокачивал их, сразу расскажу, может, я не знаю, у меня есть до этого видео, я тоже где-то менял тормозную жидкость. Он, короче, как, ну, вот здесь два болта скидывается, тут этот датчик для колодок, там один болтик откручивается, он тоже скидывается. Ну, отверткой тут я его немножко разжал, когда я менял, машина была закрыта, не вздумайте ее открыть, а то он начнет давить его, да, этот цилиндрик. И потом, сейчас я там не вижу, ну, вон он, шланчик, блядь, где фонарик был у меня, сука. Вон там вон шланчик с ключиком на 14. Я его расслабил, когда он еще вот так вот был это, ну, здесь на месте, что думал, может тяжело пойдет или еще что-нибудь. А откручивается он, суппорт снимаете и потом суппорт крутите, не шланчик, а суппорт сам. Выкрутил я его и сразу тот вставил, чтобы жидкость не выбежала со шланга, да, например. Тот я сразу вставил. Поставил на место, и у меня в чем проблема, блядь, вот этот вот, он, сука, весь давленный был, я его замучился давить, его надо, потом машину заводишь, на тормоза давишь, держишь их, оно потом насос качает, потом насос отпускает, она педалька дальше проваливается, и вот так вот, короче, кое-как я его выдавил сюда до конца, да, так как я один, нет никого, да, что я сделал, ну, так я его до конца, короче, продавил, этот цилиндрик, и потом, когда открываешь машину, он давит сюда тормозную жидкость. Я потом просто взял, некоторые тут шланчик делают на этот пипетку эту, я не знаю, как она называется, наконечник, да, сосок, наверное, или хер его знает. Шланчик делать, я без шланчика, просто я его открывал, машину открывал, он чуть-чуть жидкость подавил, я раз его закрыл. Потом машину опять закрываю, чуть-чуть подожду, опять машину открываю,
Ну, опять, я этот сначала блядь, наконечник открываю и машину открываю, он опять давит жидкость. Чуть-чуть продавил ее, я сразу закрываю, там моментально, да, секунду только он пару раз пнул, вы сразу его закрываете. Чтобы воздух туда не пошел. И потом я так, наверное, закрывал, наверное, раза 5 сделал, и все. И больше перестал. Потому что, как смотрю, тут ни воздух, ничего не выходило, просто обыкновенная жидкость сразу с самого начала бежала. Поэтому как-то вот так вот. Ну, жидкость сейчас еще проверю, что там ушла, долью, если что, и все. Короче, ну он мне, блин, нервы трепал конкретно, то что так уродско слушалось, что оно скрипело. Поэтому, говорю, сейчас поменял я на тормоза, сейчас теперь давлю, открываю, все тихо, спокойно. Вдруг что, спрашивайте в комментариях, постараюсь сразу же ответить.